Ну, да. Там пошли эти цифры. Перестань спрашивать, снимаю я или нет. Главное говорить. София, тут никак не поедешь. Тут, видишь, дырочки. Тут... А если что, не только наши спины снимаем, но Ладно, и наши. тут такое... Ты весь блок запорол, ё-моё. Здесь такие... Папа, как я еду. Да я вижу, малыш, но тут дырочки, не очень удобно ездить. Да, вот мы приехали в Аметьевский лес. Здесь весело, здорово, народу много. Хоть и холодная погода. И здесь вон лес, скажем так, не будем упоминать, что это конкретно, а то София сейчас сразу побежит туда. София, поехали, там есть паутина, на паутине полазим. А там кто будет? Там просто собрались. Позже будет, мы попозже сюда пойдем. Нет, это там фотографироваться они собрались. Народу сегодня очень много. Детишки ездят, катаются. Вон сейчас София поедет у нас. И погнали на паука. Музыка играет, расслабляющая обстановка. Погнали на паутину. Вот здесь для детишек сделаны снаряды специальные, в которым можно лазить, тренироваться. Ну давай, София, залезай. Ну все, уже без проблем сама лезет. Когда-то тебя приходилось сюда затаскивать, поднимать туда. Сейчас все. Кстати, там есть микрофоны два снизу. И иногда их снимаешь пальцами, не слышно Да? то, что ты говоришь. Поэтому, Ну, может, половину, что уже и не слышно. да, там надо посмотреть, короче, где они. О, молодец, София, давай. Лезь, ползи. Держись только крепко, ладно? Здесь можно играть не только детям, но и взрослым. Куда ты хочешь? В какую сторону? Да? Давай. Осторожнее. Давай. Да ползи на четвереньках прям ползи. Во. Мама страхует. Так что не волнуйся, ползи спокойно. Уа! Попой вперед. Все, ты застрял, сейчас паук приползет, укусит тебя. Все, никак, да? Самое интересное, как София сморкается и не может убежать от паука. Нога застряла, все. Все, он уже ползет. Помогите! Помогите! Он уже близко. Вот так можно и застрять. И паук приползет и скушает. Да. Играть? Во что ты будешь играть? Я буду играть. Нет, кать. Что? Нет, Эту Катю? Понятно. Ну давай, ползи. я как паук. Вообще. Сам настоящий паук. Вот здесь общественный огород. Выращивает кто хочет. Что хочет.
Вон какая-то земляника, он горох. Недоросший он, видимо, сегодня в этом году уже точно не вырастет. Там земляничка, все дела. Он закрыт. Замочек повесили. Вот так вот. Ну и Леруа Мерлен, наверное, спонсирует все эти дела, поэтому лейбл их тут нарисовался вдруг. Хотя до этого не было. Ну, земляничка. Как-то так. Идемте в экодом. Экоцентр дом. Экологический центр. Да. Ну пошли наверх, пошли. Куда ты хотела, давай. Можно вширь и вдаль смотреть, но опять же близко к ограде не подойдешь. Сейчас мы снимем желтенькие листики против солнца. Не очень, конечно, все это смотрится. Но так, для общего понимания можно снимать. Вот это дальше дорога туда идет. Там тоже дальше интересно. И мы все это увидим, посмотрим, покажем. Вот идет у нас София. Юный исследователь, давай. Иди сюда. А? Куда меч? Можно вот туда. Вон туда иди, да. Туда. Пап, погоди. Туда. Вот туда идти. Где меньше народу. Туда надо идти. В принципе, я не знаю, что там внутри. Если там нормально, можно и туда. Так там платформа, я тебе говорю. А, да? Да, и горка там. Иди, Геннадий. Давай. Вот для Софии сонаряд самый то. Никто не мешает. Спокойно залез. Посидел, постоял, да? И нормально. Можно пройтись с помощью мамы по бревну. Ничего страшного. Никто кричать не будет, да, София? Лазит по бревнам. Мелкий карапуз. Давай, иди, первый испытатель. Подержи ее с собой. Все, засада, да? Все, пошла. Смотри, это как плавник, София. У акулы, видишь? А, она просто сядет и поедет на акуле. А! Пойдемте сходим. Давай, мам, покажешь нам, где эта тропинка? Я боюсь. Пошли в лес. Так ты с папой, с мамой же. Чем страшнее, тем интереснее. Там много. Мама сейчас нам покажет
тропу в настоящий лес. Она разведала территорию, сделала реконсценировку на местности. Карта у нее в рюкзаке. Небольшой маршрут прогулки по лесу, видимо, тоже по тропе. Вот так вот сойдешь, сожрут волки. Так что ходи строго по маршруту. Сейчас будем искать. Идет все по метке. Точно. Вот мы нашли первого зайчика-попрыгайчика. Только он с дубинкой. Не будем к нему подходить. Вообще я тут первый раз. Мы еще здесь не гуляли, не заходили в этот лес. Тут что-то грязюка такая. Не знаю, куда ведет эта дорога. Тут вроде люди вон там ходят, гуляют. Для птичек сделали кормушку. Нам Да. там еда. Да, сейчас мало сейчас еды для птичек. Вот чтобы было что покушать, делают кормушки люди и помогают диким зверяткам, птичкам. Зверяткам тоже делают такие кормушки. Оленям, лосям, кабанам. Вон волк, видишь? Что-то интересное тут такое, какая-то вот же. инсталляция. Собака. Конечно, шучу. А что ты дерешься? Собака. Вот это, наверное, с подсветкой оно вечерами. Прикольно смотрится. А может, недавно только, ну иди ты смотри. Может, недавно только сделали, потому что что-то еще в таком все рыхлом состоянии. Я думаю, спахать бы не успели. Вот я тебе смотри, София, иди сюда, я тебе покажу. Иди. Что там папа покажет? Вот когда вот такой листочек, да, это значит дуб растет рядом. Вот это дерево, наверное, дуб как раз. Хотя не поймешь. Дуб, мне кажется. Дубы обычно не такие высокие. Может, прилетел. Ну, здесь дофига их таких листочков. Вот, София, Там волк идет. еще один, только другой еще меньше, да? Все волки-то какие-то мелкие пошли, да? Может, это просто собаки? А, вон. Один волк блатной, видишь, в куртке идет. Нет, я не решаюсь. Вот и волк маленький. Ничего страшного. Пошли. Желуди возьмешь с собой? А вдруг встретим кабанов, они к нам подойдут, их покормим. Кабанчики кушают желуди. Очень нравится мне кабанчики. Кабанчики, да? На, вон маме тоже подари. Если вдруг кабанчик к маме подойдет, можно будет. Водятся кабаны? Здесь, мне кажется, вообще ничего не водится. Ну, конечно же, водится. София все ждет кабанов, В ожидании которые- кабанов, смотрите, которые колбасы. здесь не водятся. Да. Наша прогулочка уже затянулась, уже немножко проголодались. А лес все продолжается. Сова ушастая. Сова. А, здесь показано, какие птицы здесь водятся. Вот, смотри. Вот такая сова вот в этом лесу есть, София. Видишь, ее сфотографировали и фотографию поставили, поместили здесь, чтобы мы знали. Ты представляешь, вот где-то вот там вот сидит эта сова или летает.
Крестьяне советские. Получается, это вот мы перед тем зданием где-то парканулись. По-любому надо будет пройти обратно и выйти так же, как зашли. И тут есть заборчик, да? А там нету выхода, интересно? Не знаю, сомневаюсь. А мы туда, если пойдем до выхода, еще дольше будем, наверное, идти. Да, ну пошлите обратно тогда. Теряй. Нет, мы на дороге же. Почему мы потерялись? Если бы дороги... Вот дорожка. Дошли мы до какой-то дорожки и решили все-таки пройти через парк. Потому что наша машина вот за тем зданием. Вот там чуть подальше митболы продают, что-то в этом роде. А вы куда? А, ты хочешь там идти? Ну давай, пошли. Я вот думаю, вам купить что-нибудь Ну можно посмотреть, да. Надо посмотреть, только что-нибудь нормальное там есть. Сейчас будет дверь. Сейчас, малыш. Да. Да, еще есть. Давай, Так, это тебе, это поэтому. Держи, только не урони, ладно? Двумя ручками держи. вот такой. На мясной точке у нас купили хот-дог. Не горячая, София? Нормальная? Вкусно, что ли? Пойдем тогда там сядем, да?